люди все с достаточно четкой гражданской позицией. Причем первые беженцы появились у нас еще до аннексии Российской Федерации Крыма. А первые беженцы, семья приехала из Евпатории, поскольку их подвергали преследованиям по политическим мотивам за активную поддержку Евромайдана. География тоже, то есть смотрите, национальный признак, то есть условно первое, все русскоязычные. По национальному признаку все разные. То есть есть крымско-татарские семьи. Причем как с детьми, так и, допустим, мама одна еще и беременная. Есть армяне, есть украинцы, есть русские. География тоже очень разная. То есть из Щелково, из Керчи, из Феодосии, из Бахчисарая. То есть вывести какую-то общую составляющую очень тяжело, потому что люди все разные, разного социального статуса. У каждого своя трагическая судьба. Поэтому привести их, конечно, к общему знаменателю очень тяжело, но это люди, как бы активные, проявившие свою как бы социальную позицию, принципиальное отношение к вопросам аннексии Крыма. И э, второе, что их объединяет, они, естественно, все русскоязычные. Вот так вот. Поэтому ситуация сложная. На самом деле сейчас у нас порядка 18 семей, причем одна семья вообще тяжелейшая. Мать и дочь, матери 80 лет, а дочери 60. У каждого есть свои проблемы, кому-то нужно устроить детей, я не говорю об имущественных даже проблемах, или там о потере работы, но у людей как бы рухнула жизнь. То есть -то надо, у кого-то надо детей устроить в садик, у кого-то детей надо устроить в школу кто-то документы потерял. Естественно, все остались без работы, без средств существования. Поэтому мы пошли по какому принципу? Естественно, в первую очередь сейчас до создания каких-то государственных структур ими занимаются волонтеры, штаб национального захисту при полной и всеобъемлющей поддержке облгосадминистрации. Плюс бизнесмены города помогают финансово, то есть я передаю на бизнесменов города заявки по материальной помощи, они деньги просто передают наличными и мы людям раздаем. Вот так вот. Буквально два дня назад при управлении социальной защиты облгосадминистрации будет создано соответствующее подразделение, куда будут включены соответствующие специалисты, которые будут координировать все вопросы. Но мы ждем какой-то государственной программы, разрешенной на, уль, на уровне кабинета министров, связанной уже с помощью беженцев, в, с помощью беженцам в государственном ключе. Поскольку, если не приведи, Господи поток будет нарастать, он в, будет он в любом случае будет нарастать. Но тем не менее очень тяжело на волонтерских началах без помощи государства решить все эти вопросы в комплексе. Сейчас очень много помогает не только общественность, просто граждане города. То есть они отдают свои пустующие квартиры, отдают какие-то пустующие дома. То есть действительно люди по зову сердца все откликнулись. Вот так. Дальше будем смотреть. То есть единение по этому вопросу, оно действительно очень серьезное. То есть куда не обратишься, везде ты получаешь полную поддержку. Хотя, естественно, у каждого своя судьба, своя проблематика и самое главное, планы на будущее. То есть кто-то хочет пересидеть и посмотреть, как будет развиваться ситуация дальше. Кто-то понимает, что Наверное, в Крыму жить ему уже нет желания и необходимости, и собирается здесь осесть на новом месте. Поэтому мы будем персонально подходить к проблеме каждого человека, каждой семьи и решать ее именно в таком индивидуальном ключе.